Сцепление, тормоз. Сцепление полностью, немножко полностью надо выключить. 6 метров прошло, кто отпустил сцепление? 6 метров должны держать рычаг. Куда наклоняем мотоцикл? Сейчас он упадет. Подменяем взгляд с другой стороны полностью. Ноги от бака не убираем, на конуса не смотрим. Взгляд сюда смотрим. Вот теперь сюда. Вот сюда. Дальше смотрим, не стесняемся.